Извините, все прервалось. Продолжим. Все получше стало. Что-то у меня только... Так, давайте. Прервалась просто запись, я нечаянно прервал. Нажал. Открывайся, чертов ящик. Здесь нет засова. Вы что, издеваетесь? Опять этот баг. Вот он. В туалете сидит. Моется засов. Отдай засов. Ой. Моется в туалете здесь. Так, все закроем. Так, шаги все слышно, круто. Так, засов мы взяли. Теперь берем. Твою же мать! Кто это там шумит? Заходим быстро, успели. Уф. О, главное, он ничего не заметил. Погоди-ка. О, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. А я тут устраиваю. Вроде все на месте. А почему, хозяин, а почему твой засов в туалете мылся? Ладно, спрашивать я ничего не буду. Да блин. Я не люблю хорроры, потому что он так двигает экран. Так. Погоди-ка. Кто это не смыл в туалете? Так. Чё? Оу. Так, погоди-ка. Кто это не смыл в туалете? Спасибо за кладочный ящик. Блин, вообще ничего не видно. Сейчас. Вообще ничего не видно. Напишите в комментах, видно или нет. Вот так смываем воду. Берем гайки. Вот тут есть одна вещь. Вот видите, вот эту пимпочку мы ее берем. Гвоздодер берем. Берем вот эту пимпочку, засовываем сюда. Так. Вот так. Вот так. Ну-ка, стой, не падай. Она еще эту палку будет упасть иногда. Закручиваем, берем. У нас есть кирка. Какая? Что теперь мы должны сделать? Вот этот болтик мы должны открутить. Сделать вот так. Это вот будешь убил. И теперь... Нет. Кто это там шумит?
Я шумлю. Иди. Да иди! Да блин, а! Так, тихо. О, успели. Мне кажется, я что-то не сделал, поэтому я уж не буду... Так, Ничего. погоди-ка. Мы проиграли. Я заново ничего не буду начинать, я сразу дальше не буду. Ну, вроде все на месте. Все, а сейчас у нас план побега. Пацаны. У нас план побега, йоу. Дверь. Засов есть. Засов засовываем. А, тихо, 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 тихо. Вот он вот этот ключ оставляет. Его тут нет пока, но он оставляет его потом, как только мы ломаем эту стену. Чтобы мы спустили лифт вниз. А, я лифт забыл включить. Включаем лифт, и если вы включаете лифт, все, бегите в ту дыру, которую вы сломали киркой. Кто это там шумит? Что, пошли, пошли, пошли. Да иди ты. Сейчас. Ага! Давай, давай, быстрее. Ага! Так, теперь вот не туда смотрите, а вот сюда смотрите. И киркой ломайте. Есть, видите? Мы сломали. Нет! Есть! Есть, пацаны, мы... Тварь. А я не попался. Он что, сюда залезть не сможет? Теперь сейчас ему противогаз купим, чтобы он был веселым. Противогаз, вот. Это садистский противогаз. Берем эту фигню. И там маньяк. Дальше там, пока еще не придумали, дальше там будет, пока еще не придумали, как сбежать, потому что если вы пойдете сюда, там просто дальше не идти. Вон, видите, тварь сидит. Ага, попался, тварь. Ну-ка, всем пока, ребята. Мы прошли эту игру. И всем пока. Ну, если вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал.